Всем привет! 4 апреля, полдень. Выбрался в лес ненадолго. Прогуляться, значит, отдохнуть, ну и по кое-какому делу. Вот. Значит, в прошлый раз ходил по лесу, нашел неплохой березовый сувель. Вот. А тут как раз на днях пришел новый клинок якутский. Вот. Ну и вышел, так сказать, за ним. Ну и просто пройтись, что-то рассказать. Это очередной такой, что-то типа влога. Тут опять все будет в кучу, обо всем на свете. Вот. Погода замечательная. Вот несколько дней уже солнце стоит, как бы. Просто вообще отлично. Ну, в общем, как бы так. Вот, местами снег еще. Но в основном уже как бы все растаяло. Сейчас доберусь до места. Здесь не очень далеко. Вот. Заодно хочу испытать ножовку складную, небольшенькую. Это не фискарь, конечно, китайский аналог, так сказать. Вот. До этого уже немного его испытал. Ну, пилит вроде, на удивление, хорошо для своей цены, но тут все-таки речь идет о сувеле. Вот. Он хоть и небольшой, но не зря же его называют березовой костью. Вот. В общем, как-то так. Постараюсь в этот раз покороче ролик сделать, не как в прошлый раз. Ну, в общем, добыл я этот сувель. Задолбался, конечно, жестко. Вот. Ножовочка такая вроде, конечно, неплохая. Но все-таки сувель крепкий очень. Прям вообще жесть. Я до половины, ну, чуть больше половины, наверное, пропилил. Вот. Остальное топором поддел, доломал, короче, его. Вот. Спил, значит, не было ни краски никакой, ни с собой, ни глины тут поблизости нет. В общем, просто землей замазал вот так, ну, насколько возможно. Вот. Я, конечно, не вовремя выбрался за ним. Сейчас все-таки уже начинает сок помаленьку подходить. Ну, он уже начинает. Она уже влажная такая. Вот. Не знаю, буду его вываривать или нет. Он, в принципе, не особо большой. Ну, так его оставлять, он, конечно, долго очень его сушить. Это на полгода его закидывать куда-то. Вот. Хотелось бы быстрее как-то сделать. Наверное, все-таки придется сварить его. Вот. Дома посмотрю, значит, что за текстура. Ну, как правило, у небольших сувелей текстура намного приятнее, чем у крупных. Вот, думаю, там даже, наверное, на 2 рукоятки хватит. Сделаю, наверное, проще. Распилю его пополам. Одну половинку выварю в соли. И сделаю одну ручку сейчас, как бы сразу. А вторую половинку закину куда-нибудь до лучших времен. Вот. Хотя, в принципе, еще пару клинков есть, которые лежат просто так без дела. Их нужно тоже, ну, сделать. Вот. Как-то так. Сейчас доберусь до одного места. Покажу, значит, сниму его. Как он снутри выглядит. Ну, там пока непонятно ничего. Половина спилена, половина обломана. В общем, как-то так. Вот. Сегодня на Lumia снимаю. Экшн-камеру не стал брать. Вот, у Lumia картинка поприятнее, но все равно на ходу снимать на нее это
как бы вообще жесть. Оптическая стабилизация помогает только при съемке каких-то статичных объектов. Там действительно, да, дрожания почти нет, а вот когда на ходу, вот, все чаще и чаще задумываюсь о трехосевом стабилизаторе. Вот. Так, значит, на чем остановился? С момента прошлого видео успел побывать на одном сплаве недели две, наверное, назад. Значит, ребята знакомые пригласили сплавиться по Пскове. Вот. Для них это как бы не впервые, они каждый год сплавляются, а для меня было первый раз, ну, в том плане, что как бы групповой сплав. Для меня это немного необычно было. Вот. То есть привык все время везде один шататься, а здесь как бы группа. Немного странное такое чувство было. Не, ну, с одной стороны, конечно, здорово, интересно с людьми пообщаться, там что-то новое узнать, но такое чувство странное. Я думаю, кто один ходит, тот поймет меня. Когда один идешь, как-то, ну, проще. Ну, по крайней мере, мне. В группе все-таки уже чувство ответственности какой-то, что ли, там. Ну, я не знаю, как-то больше следить за собой пытаешься или еще что-то. Я не знаю, как это объяснить. Ну, в общем, довольно интересно. Вот. Планировали пройти в районе 65 километров, там 60-65, где-то так. Но это я так довольно-таки грубо посчитал. Вот. Просто в обычных Яндекс.Картах взял линейку и там со всеми поворотами, изгибами. Но опять же, там не супер точностью, а так посчитал, что как бы участок, который мы собрались пройти, ну там в районе 60 километров будет. Вот. Все это мы планировали пройти за 3 дня. Ну, не за 3, за 2. То есть первый день мы поздно вечером уже туда забросились. Вот. Поставили палатки, значит, организовали лагерь, там все на свете. В общем, переночевали. И на следующий день уже
как бы начали свое водное путешествие. Вот. Во время сплава, значит, у нас случилось небольшое ЧП, никак не связанное с данным мероприятием. Как бы ничего страшного, там, серьезного такого, там, все живы-здоровы, все хорошо, но суть в том, что пришлось нам срочно эвакуироваться оттуда. Вот. Прошли мало очень, там что-то в районе, наверное, 17 километров, я думаю, 15-17, где-то так. Вот. И пришлось нам эвакуироваться. Вот. Обидно, конечно, было, но так получилось. Вот. Тем не менее, время провели неплохо, хоть и недолго. Все было здорово. Уже поступило предложение повторить наш героический заплыв. Вот. Я, в принципе, не против. Из первого как бы сплава мы сделали кое-какие выводы для себя. Кое-что учли на будущее. Ну и как-то так. В принципе, все было здорово. Мне понравилось. Не знаю, как остальным, но мне понравилось. Ну, это совсем другая история. Так, значит, еще по поводу партизан. Вот, все в силе, ничего не отменяется. Отпуск мой немного сдвинулся, попозже он будет чуть-чуть, но, возможно, это даже еще и лучше. А так все в силе. Вот. Даже еще кое-какие новые идеи появились. По-прежнему собираю информацию о тех местах. Думаю, что все будет классно. Ну, в общем, значит, такой вот сувель, не очень большой, похожий на задницу. Вот. Все-таки, наверное, я его, как и планировал, значит, разрежу на две части. Одну сварю в соляном растворе, чтобы ускорить, так сказать, процесс сушки. А вторую часть закину куда-нибудь до лучших времен. Вот. Как пишут в умных книгах, ему нужно сохнуть в районе полгода, год. Ну, не знаю, посмотрим. Значит, так, сейчас покажу. Ну, здесь плохо видно. Значит, такая вот текстура, я думаю, у него будет интересная. Потому что маленькие сувели, они, как правило, более красивые, чем крупные. Вот. Ну вот я примерно до половины допилил этой чудо-ножовкой китайской. Но здесь остальное пришлось как бы дорубить. Потому что уже никаких сил не было. Вот эта ножовка, я сейчас покажу ее, она по сухой как бы древесине идет довольно-таки неплохо. Вот я сейчас сушину пилил на костер. Обалденно, то есть вообще не фискарь, конечно, но очень даже неплохо. А вот по сырой березе, тем более по сувелю, очень даже тяжко. В общем, как-то так, вот такой вот сувелек. Сейчас ножовку покажу. Ну, в общем, такая вот ножовка. Складная. Не фискарь, конечно, но довольно-таки неплохо. По сухой древесине очень даже неплохо. Вот. Она довольно длинная, что как бы удобно. Вот. Темлячок такой сделал. Ну, я не знаю, для каких-то таких небольших
выходов, там, ПВДшек. В принципе, неплохо. Но все равно хороший топор ничто не заменит. Так что вот. А вот такая вот температура на солнце. Вот. В тени сейчас, я думаю, градусов 10-12. А вот на солнышке часики полежали 22 градуса. Красота. Так, ну в общем, как бы на сегодня все. Чаю напился. Вещи собрался. Вот, костер затушил. Тут остатками воды, снега наносил. Вот, сейчас в данный период нужно с этим быть особо внимательным. Вот. Лес беречь надо. Об этом все знают, и почему-то все у нас как всегда. Но это, в общем, отдельная тема. Ну, в общем, как-то так. Погода огонь. Даже не хочется уходить. Но дома ждут дела. Нужно варить сувель, делать нож. Ну, еще кое-какие дела дома есть. Вот. Отдельный привет Ирбисам. Знаю, что будете смотреть. Вот. Скоро уже с вами увидимся. Знаю, что готовитесь. Я тоже готовлюсь. Вот. Осталось не так уж и долго. Также отдельный привет моим боевым ихтиандрам. Тоже скоро увидимся, надеюсь. Ну и отдельный привет Михе. Миха, тебе вообще респект. Твоя идея с новой тематикой канала просто супер. Вот. Смотрю с удовольствием. Очень интересно. Ну, в общем, как-то так. В этот раз, надеюсь, будет покороче видос. Не как в прошлом. Ну, в принципе, все. Всем пока.